В этой большой коробке приехала с Wildberries то, что сделает уютным даже самый холодный зимний и осенний вечер. И внутри у нас вот такой достаточно большой камин. Он выполнен качественно из прочного матового пластика. Включается он с одной кнопки и работает как на батарейках, так и с USB. А еще при желании его можно повесить на стену. Он очень реалистично имитирует настоящий огонь. Смотрится ярко, стильно, уютно. Его, кстати, можно поставить под телевизором и подключить прямо к нему. При желании он, кстати, встраивается в мебель. Создает такую невероятную атмосферу. И артикул на него оставлю в описании.